Всем привет, с вами Костян, мы по-прежнему во Вьетнаме, и мы с Романом решили сделать выпуск в таком плане, а именно рандомная вьетнамская кафешка на улице, где мы будем непритязательно сидеть возле дороги, но блюда, которые мы будем заказывать, мы не знаем, а именно, это даже не рандом, а именно наоборот. То, на что нашего вьетнамского языка не хватает, мы будем заказывать. Мы не знаем, что это переводится. Даже часть этого названия мы не знаем, как переводится. И мы это и будем заказывать. И естественно, чтобы это, каких-то приличных денег стоило. То есть неизвестное и дорогое. Погнали. Вы знаете, не меньшая сложность выбрать что-то, что тебе нравится, и не меньше выбрать то, чего ты не знаешь. Потому что здесь у нас рис, лапша, жареная лапша, каша, говядина, свинина, парочку вот этих вещей я не знаю, лягуха, курица. Здесь много всего, но я вижу здесь рыба и овощи, и, да, салаты еще вот внизу. То, чего я абсолютно не знаю, это вот, потому что здесь креветки, кальмары, ракушки, пиво и напитки безалкогольные, здесь рыба. Вот этого конькуа я не знаю вообще. Здесь опять же какие-то ракухи, бактук, тоже не знаю вообще, что это такое. То есть вот претенденты на заказ раз, претенденты на заказ два. Вот это тоже не знаю, что такое. И ценники, потому что здесь средний ценник, порядка 60-80. То есть все блюда в эту цену примерно. Вот это конькуа 90-90-90, любое из этих трех. Но я вижу, что здесь первое, вот это конькуа неизвестное, это с Morning Glory, затем с соусом сате, а последнее что-то там с солью. То есть, понимаете. И то же самое касается вот этого бачтока. Они все по 80. Давайте вот одну штучку отсюда. Соответственно, с этой стороны у нас, да. И два, наверное, Роман выберет то, чего он ровно так же не знает. Ром, держи менюху. Я два каких-то там, это не важно какая позиция именно, выберем. Короче говоря, пускай Роман тоже две штучки выберет и закажем. И первое, что нам подъехало, это тофу под свиными волосинами. Так я это называю. Я уверен, это романовское блюдо. Знаете ли, интуитивно, скорее всего, заказал. Ром, это правда? Или ты серьезно не знаешь, как тофу будет? Там такое сложное слово, что его хрен запомнишь. То есть это у него на подсознании работает. Что бы Роман не заказал, будет тофу. Я уверен, что это его блюдо по той простой причине, потому что, тофу, вы понимаете, достаточно дешевое блюдо, а у меня там одно 90 стоит, другое 80, а Роман заказывал что-то 60 и 70, такого плана. Скорее всего, это то, что стоит 60, но я не уверен, и мы до сих пор не знаем, и мы у них специально не спрашиваем, что это есть что. Просто нам так интереснее, а вы уже все, естественно, сейчас будете видеть. Поэтому не забывайте о том, что мы до сих пор не знаем ни сколько это стоит, ни кто это заказал. Значит, тофу с волосами свиными и соевый с остротой. Так вот, не все поймут, что ты имеешь в виду, когда говоришь с волосами свиными. Давайте немножко тогда объясню. Короче говоря, свинина разваривается до той самой состояния, когда вы получаете рваную свинину. Очень-очень мелко ее нарывают буквально на волокна и, соответственно, после этого высушивают. Получаются такие вот волосинки свиные.
я бы назвал это блюдо под закусочку. Соусом неплохо. Я правильно сделал, что макнул чуть-чуть, потому что та самая вот эта рваная свининка сушеная, она очень сильно, как вы понимаете, впитывает в себя всякие соусы, поэтому здесь нужно быть аккуратно, так чуть-чуть окунул, и этого более чем достаточно. Приятно ли по вкусу? Да. Сладкий мазик в тему ли? Вы знаете, здесь я даже скажу, что, наверное, да, просто потому что все остальное достаточно ядреное. Здесь очень сильный, мощный соус. Соевый, как у нас, знаете ли, здесь соевый не разбавляют. Как у нас, я имею в виду в сушильных во всех, то есть буквально там разбавленные всякие вот эти киккоманы и прочие соевые. У нас очень, поэтому у нас и очень любят туда макать сильно. Здесь соевые ядреные, поэтому, да, сильно макать не надо. Вкусно ли? Да, здесь лучок. Здесь тебе всякие вот эти вот шкварки, не знаю. Или просто такой недотофу кусочек. Ну да. Не. Как дополнительная закусочка, как гарнир, знаете ли, к чему-то. Вполне. Роман. Я, наверное, еще даже съем. Вот так. И раз. Очень даже. Под напиток, так сказать. Ром, смотри, а вот это вот достаточно удачно, на мой взгляд. Это клешни краба. И сразу же они учтиво принесли ломалку для них. Как думаешь, кто из нас это заказал? Я не Я знаю. вспомнил, когда их принесли, гхе это краб. Гхе – это клешни краба. Да, это краб. А я не знаю, кто их заказывал, поэтому, ну, как минимум, это уже неплохо. Другой вопрос, что их достаточно мало, но учитывая, что это исключительно клешенки, почему нет? Сейчас извозюкаемся, поломаем. Самое главное, насколько хорошо приготовлены. Они горячие. Я вот сейчас трогаю их, и да, пока рановато. Поэтому немножко подождем и начнем ломать. Самое главное, что вкусно, чтобы было внутри-то. Угу. Роман, по поводу тофу, вот этого вот. Слушай, Ром, ну, тихо. для тебя и для многих не секрет, что жареный тофу в сочетании с острым соевым соусом Так. это одно из моих любимых сочетаний. А здесь они его еще и дополнили, тем самым улучшив. Так что от меня 5 баллов из 5. Действительно ли Роман заказывал то, чего не знает? Совпадение? Да, совпадение. Дождемся и отведаем клешенок краба. Эх, жалко, Туин нет жены моей. Она вот любит всем этим заниматься, ковыряться и так далее. Давайте попробуем как-то разломать. Так. Я всю сразу, наверное, клешню тут понадкусываю, так сказать. Давай, цепляйся, ломайся. О! Ни хрена себе. Сейчас разлетится куда-нибудь. И теперь повыковыриваем. Что-то похоже, сухомятку они приготовили, Ром. Ну вот кусочек. Да, сухомятка страшная. Эти клешни, их, по-моему, они Замороженные. заморожены. Да, это понятно. Это не свежевыловленный краб, скажем так. Вот, здесь хорошо снялось. О! Неужели у меня получится прям хороший кусочек мяса достать? Сейчас, секунду, вот так вот, раз. О! Смотрите, какой кусок. Давай, вынимайся. Вот так, два. Ну, да, оттуда повыковыривать еще придется. О! И сюда. И вот так 3. Теперь все вместе можно съесть. Без всяких соусов, без всякого.
Сухой, но вкусный. Едал я крабов и менее вкусных. Это хороший, это вкусный, хороший краб. Только, черт возьми, очень сухой. Той самой крабовости в нем осталось, ну, процентов 20, может быть, 25. То есть в полной мере насладиться крабом, знаете ли, сочным, вот этим вот отваренным в морской воде, там 5 минуточек. Нет, конечно же, это немножко другое. Это шаг навстречу закуске, но да, вкусные закуски. Вопросов не имею. Единственное, что придется вот ковыряться и, соответственно, чуть-чуть потратить усилий для того, чтобы добыть то самое мясо. Роман, добывай. Это я удачно, видимо, заказал. Или Роман, я не знаю. Это неплохо. Это осьминог. Кто-то скажет: Костян, ты не знаешь до сих пор, как осьминог будет? Да, не знаю. Но мне понравилось, это похоже, из-за того, что она подсохла, это похоже на рыбью икру, когда она очень-очень мелкая, знаешь, и такая, ну, когда икринки очень маленькие. Ну, Вот по структуре похоже вот на такую икру. Мне понравилось. Роману, короче говоря, клешенки эти тоже зашли. У него обособленное мнение относительно того, что ему напоминает это икру мелкой какой-то рыбешки. Почему нет? Прежде всего, конечно же, это краб. А, это отдельно просто свиные шкварки. Окей. Ладно, крабов отодвинем. Вот у нас свиные шкварки и осьминоги. И, судя по всему, они на пару. У нас есть и соусы, у нас есть и всякое. Давайте это пробуем. Вот если Роман заказывает интуитивно себе тофу, то у меня интуитивно получается заказать себе осьминога, даже не зная, что ты заказываешь. Окей. То, что надо. Кайфовый, хрустящий, при этом мягкий осьминог. Базара нет, молодцы. Вот это вот слишком, наверное, здоровая часть. Вот, 2 щупалки, не крупные. Раз. Идеально. Скорее всего, это блюдо стоит 90 тысяч. И, исходя из этого, я не знаю, сколько оно действительно стоит, я могу сказать следующее. Здесь несколько, судя по клювам, осьминожков. Как минимум 2. Потому что его здесь прилично. Это хорошее, большое количество осьминога. Приготовлено замечательно. Лучок имеется, свежий морепродукт имеется. Соус, куда макнуть, точно так же есть. Welcome, щупалки. Замечательное рандомное блюдо. Рандомное с точки зрения нашего заказа. Да, кайф. Роман, налетай. Ну и закончим все это шкварками. Тут особо говорить, наверное, не придется. Но это свежий осьминог на пару, как он и должен быть. И сразу понятно, что его не замораживали, не размораживали 1000 раз, как в одном из предыдущих ресторанов кальмара нам подали. Ну да. Здесь все прям отлично. Вопросов нет. Острота имеется. Лучок припущенный есть. Остроту полностью потерял. Осталась небольшая сладость лучка. Короче говоря, замечательное, отличное блюдо, без всяких претензий. Вот эта штука, может быть, больше вызывает каких-то вопросов. Ну, а что? Грудинка. Это даже не шкварки, это скорее кусочки грудинки со шкурой, кстати. Вот. Прожаренные такие до хрустяшки. Прям сильно до хрустяшки. Ой, сладкие. Это те самые шкварки. На мой взгляд, сладость, ну, это местный колорит. Сладость может быть не очень в тему, но такое блюдо. Да, похрустеть ими, как закусочкой, очень даже неплохо. На мой взгляд, в данном случае у нас 2 закуски. Это вот этот тофу, это вот эти шкварки. А вот это и это уже все-таки основные блюда, которые ты будешь сидеть и есть. Да, долго ковыряться. Здесь ковыряться вообще не надо. Ты сидишь и просто ешь. Вкусно, замечательно.
мы сможем найти что-то пятое еще нам неизвестное в этом меню? Ну да. Где меню? У нас его утащили. Давайте сделаем так. Мы сейчас с Романом вместе пробежимся еще разочек по меню. Если найдем что-то неизвестное, закажем. А покуда мы это делаем, Рома отведает шкварок. Хоть они и сладенькие, ему, скорее всего, не зайдет. Роману не зашло. Это просто жесть какая-то. Это вкус вот этого топленого свиного жира, Сало. сала, Да. который я и так-то недолюблю, а еще и с привкусом каких-то леденцов. Это просто жесть какая-то. О вкусах не спорят. Роман в шоке от этого вкуса. На мой же взгляд, сало як сало, шкварки. Ну и хорошо, пусть будет. Сладость, да как закусочка, вполне себе. Короче говоря, давайте еще чего-нибудь одно бомбанем. То, что нам неизвестно. Ну и финальное, что мы нашли нам неизвестное, это оказался супешник с ракушками. Ничего против не имею, потому что эти ракухи хоть и добываются элементарно на пляже, я в каком-то из видео, вот здесь вот появится, их ловил. Это довольно старое, но тем не менее интересный видосик. Короче говоря, попробуем ракухи. Сюда я вот себе одну отложил тоже. Песка нет. Это классно, здорово. Молодцы, что либо от песка избавились заранее, либо горячо. Проварили достаточно прилично. Неплохо. На самом деле довольно остренький супчик. У нас, к сожалению, нет ничего такого, с помощью чего можно было бы это съесть. А я хочу бульончика похлебать. Я имею в виду ложки. У нас никаких ни ложек, ничего. Сейчас подостынет. Ром, тоже себе положи. А бульон-то мощный. И лемонграсс, и имбирь. Ракушек морского особо ничего не чувствую, но... Да, вот эта трава еще, конечно. Местная. Слушайте, во-первых, это вкусный бульон. Я бы его, знаете ли, от простуды рекомендовал. Ну, потому что здесь действительно имбирь есть, лемонграсс имеется. То есть вот такая вот, знаете ли, здоровое наполнение. Ну и плюс немножко морепродуктов. То есть, по большому счету, сюда бы... Давай. А это мы не заказывали, это, видимо, комплиментик. Да? Спасибо. Какие-то спрингролики небольшие нам зажаренные принесли. Это очень горячо. Да, это кастрюльку я не могу трогать. Пускай спрингроллы, да, тоже подостынут. Этот супешник, очевидно, супешник здорового человека, потому что здесь все ингредиенты направлены на то, чтобы твоя простуда куда-либо ушла. Особенно, когда это горячая штука. Вот Роман горячую штуку допил, сейчас будет есть горячие ракушки. Я пока про бульон расскажу, потому что вот этот бульон, Давай. вот эти ракушки, они готовят всегда в одном и том же бульоне. Это лемонграсс, имбирь и какие-то травы. Ну да. И у него всегда один и тот же вкус, который мне очень нравится. Это очень классно, да. И нет перебора по сахару, как бывает здесь. Блин, ну, вы, наверное, это знаете, если смотрите. Да, да, тут Роман абсолютно прав. Этот бульон все равно сахар присутствует, достаточно сладкий. Послевкусие, знаете ли, слюна становится немножко липкой. Если, вот я выпил сейчас, да, это присутствует. Все равно сахар там есть. Но Роман говорит о совершенно непотребном количестве сахара, которое иногда кладут в такого рода бульоны. На мой же взгляд, здесь, да, вполне все очень прилично. Этот бульончик сам по себе можно очень неплохо употребить. А если еще и с парой ракушек, то и вообще здорово. Вот а ракушки действительно, на удивление, без песка. То есть они, соответственно, об этом подумали, потому что просто так без песка бы они не получились. Сами-то, ну, песок из себя они никуда не выплюнут.
То есть они это все подготовили, сделали, за это им уважение. Вы знаете, это как мощный какой-нибудь глинтвейн пьешь, да? Ром? Да. Напоминает, да? Другими словами, и с последним на сегодня блюдом мы не облажались абсолютно. Конечно же, он горячущий, все в 5 секундочек не съешь. Это приятное, хорошее блюдо. Как называется? А именно, вот так. В зависимости от места, где вы это заказываете, будет разная насыщенность бульона. Где-то очень сладкий, где-то менее сладкий, как здесь, например. Поэтому, да, заказывать его обязательно стоит. Особенно в такую промозглую погоду, как сейчас, когда у нас потихоньку начинает поливать. Ну а мы попробуем спрингроллы. Давай, Роман, хватай спрингроллик. И я тоже. А что там внутри, я не знаю. По-моему, ничего. Не, очевидно, что-то есть, но... По-моему, это не комплимент, а типа... Там мелко нарезанная свинина как бы. Это не комплимент, это такой типа пошел в жопу. С чем-то еще. И масло. Ну, это неинтересно совершенно. Я съел кучу рисовой бумаги во фритюре, и если здесь, я понимаю, я поедаю здоровье, то здесь все это здоровье можно убить в 2 секунды, просто нигилируя одно другим. Ладно, Господь с ним, с комплиментом, мы его и не заказывали. Короче, наш сегодняшний эксперимент, как по мне, выдался неплохим. Подведем итог. Вы знаете, такая спонтанно возникшая идея, на мой взгляд, удалась. Не знаю уж, как вам, зайдет ли такой вариант. На самом деле, сейчас, когда мы заходим в рестик, меня удручают мысли, потому что я вижу практически одно и то же каждый раз. И выдумывать что-то, выбирать что-то, чего до сих пор еще не было, мне становится сложно. И я такой сегодня подумал как раз, ребята, а давайте сделаем то, чего мы никогда не делали, а именно выберем то, чего мы не знаем. На мой взгляд, очень даже здорово получилось. Если нравится, если такой вариант нравится, то, конечно же, пишите. Ну а мы постараемся, конечно же, радовать вас чем-то разнообразным и интересным. Ну а с вами был Константин. Для подписчиков Костян. Всем пока. Я половину русских слов уже забыл. Редко Я думал, использую. волосы у нее, а что еще? Ну не волосы, как жесткий волос, как называется. А у тебя есть куда это самое? Аккуратнее там не... Чтоб не развалилось-то у тебя на пол все. Ромка просто это делает на весу, у нас столик очень маленький. Так, это сюда. Ты, давай я тебя подержу. Сложи лучше кусочки мяса сюда, а потом, чтобы вместе все Да я попробовать. так. Шкварки, как я понимаю, ты забирать не хочешь.